Добрий ранок. День третій. Ми у Вроцлаві. Квартиру вже звільнили. Машину поставили ззаду на паркінг. Йдемо в центр. Погода хороша, прогуляємося. Чешська. на ресторацию что ты там сховался то на тебя уже сигнализация сработала слазь то ты Ну что ты вот защищаем меня. Эти все с этого дня нет я еще не хочу с этого дня он шувы про кишку как закопано, да у М -м -м, гномик. Фартух, смотри, какой прикольный. Как платечка. Супермама. Супермама фартух. О, барашка такого еще надо взять. А я себе шапку например. И по такой она была вся пушистая. Минутный. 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 Чай. Угу. Ну,

Львівський круассан во Вроцлаве. Да, ну, там круассаны. Давайте зайдем. хоть каву возьмем. Каву не пили нормального. Я не пил, я зайду. Идем. Нет. Не а, знаю, ты хочешь каву? Капучино 12.90. Маленький.

Ринок во Вроцлаві хала торговий такий старинний. Зараз подивимось, як там. Хоп. Польське ядло.

<проса> <проса> Тут, наверное, все кстати, типа, подороже, да, чем на туристов рассчитан цей рынок. Это как бы центр. это типа привоз в Одессе, что-то такое? Черешня? Dragon Fruit. А, Это... А, а вон, питахая. А сколько что? 20 злотых штук один. Что это? Dragon Fruit. Ну, это как в Таиланде цей купляют. Ну, посмотри, сколько стоит. Штука, 4 килограмма. Не, на килограмм... Штука. <проса> Питохая. Надо подумать. Мы никогда так и не ели. То поштучно, да. Да не жарко, хоть погречься трошки. То я не буду там снимать, тоже, какие то отдел, не то, что нам надо. Рядки. Да, я тоже думала, что сейчас такая -то прям...

направо, и, даже Так идем направо. Да? Ну выбирай или налево, или направо, чтобы пешеход Там направо, а что там налево? Что тут есть? Засады, которые

mamkę. Gdzie что тут? Что тут? Что это такое? Тут есть написано, что это? Есть, что кинуть делать? Так. Кинуть нет. Резиденция какая-то. Метрополиты Вроцлавского. по центру это уже? будет и Снимешь что